Всем привет! Сразу далеко не уходя, не забегая, ничего предысторию, слушаем звук. Свои комментарии сразу оставляйте в комментариях, разумеется. Что это может быть? У меня два предположения. Или же что-то с рулевой, с подшипником, с верхним или нижним, или же рубашка где-то вот. Я, скорее всего, уже нашел, что это. Что это случилось. Это, скорее всего, вот банально одной рукой. Короче, нужно или же поменять колпачок, который идет в упор, или же, я не знаю что, чем-то смазать туда, ВДшку хотя бы пшикнуть. Потому что, как бы вот это вот вообще как бы не камильфо. Ну и заодно нужно сделать так, чтобы рулевая нормально крутилась, потому что она как бы вообще вот куда повернула, она так в принципе и остается. Вот она должна как бы, вообще прям свободно крутиться. В общем, посмотрим, что у нас тут в рулевой. Кстати, велосипед это Cube Reaction. Пластик, как говорят многие, карбон, да? Углепластик. В общем, не знаю какого года, там 15-й может быть, или там еще какой-то. В общем, может быть даже несколько видео из этого велосипеда слеплю. Там может что-нибудь еще найду, какие-нибудь косяки. В общем, и, кстати, вилочка Foxa 302, а именно Performance Series. Fit 4, вот эти все дела тоже будут потом на канале, или же уже вышло, не знаю, что первей. Так что сейчас посмотрим, что у нас тут в рулевой. По крайней мере, интересно будет. Ну что могу сказать, песка тут до хренища, просто вот до хренища. Может из-за этого, кстати, она и тупила, и плохо крутилась. Потому что опорное кольцо, на которое садится подшипник, тут просто вот слой песка, вот тупо песок. И тут прям такие нормальные крупные частицы, прям, и на глаз, как говорится, видно. Может из-за этого, кстати, и плохо она вращалась. Сейчас еще посмотрим, как состояние подшипников. Если внутри подшипники не ржавые, то банально просто вот песка здесь насыпалось до хрена. Из-за этого вся беда. В общем, вот нижний подшипник. Просто вот смотрите, просто вот настолько огромный песок, что просто из-за этого, из-за этого, да, она будет плохо крутиться. Вот реально из-за этого будет плохо крутиться. Я не удивлюсь, если даже внутри подшипник будет, не ржавый, хотя, судя по всему, после такого купания, не знаю, тут подшипник, скорее всего, будет, малость рыжиков каких-то словит. По кручению, как он вот крутится, он в принципе нормально. То есть, если бы он был бы ржавый, там вымыта смазка, он бы крутился как дурной, шелестел бы, скрипел и, возможно, вообще бы не крутился. А так пока что нормально. Сейчас откроем, посмотрим. Сразу все будет ясно. Да тут все чисто. Хотя не, вру. Это я открыл ту сторону, где сепаратор пластиковый. Надо открывать с той стороны, где... Так, внутри, в принципе, все чисто. Конечно, смазочки добавить не надо бы уже. Но так смазка, я вот вижу, что она там зелененькая какая-то была когда-то. А так грязи прям внутри подшипника вообще не наблюдаю. Да и сам подшипник, в принципе, не ржавый. Вообще. Вращается хорошо. Это нижний. Сейчас посмотрим, что у нас с верхним. В общем, разобрал всю рулевую. Внутри вообще, как вы видели, хлам. Вообще столько было песка. Прям я не знаю, откуда он взялся. Прям вот как будто как на заднее колесо летит, только спереди летело прям внутри. И, конечно же, подшипник тоже поржавел. Видно, прям такая пористость образовалась уже прям. Внутри, как ни странно, он еще более-менее целый. То есть как бы нормально.
крутится. Я его уже помыл, смазал, благо он разбирается. Это плюс данным подшипникам. И теперь это все сейчас соберу и посмотрим, поможет ли вот это вот просто банально, казалось бы, чистка от песка и смазки новой наносения на вращение самой рулевой. Потому что вначале было прям вообще, куда не повернешь, все, оно там в таком положении оставалось, то есть оно не было плавности. И был такой минус, что когда крышку якоря затягиваешь, прям как будто на сепараторных, на насыпных подшипниках рулевая, то есть получается сильно ее сжимаешь, все, оно типа не работает. Вот посмотрим, как здесь будет обстоять дело. Так что буду теперь все это собирать. Ну и теперь смотрим, просто вот руль, отпускаю, все, он просто беру руль и просто он гуляет как хочет, как и надо. То есть не то, что когда я его так поставил, все, он в таком положении застрял. Или же там в таком положении и все, назад не возвращается. И поворачивался он туго. Из-за этого, собственно, и как бы дискомфорт вызывал. Сейчас же видим, все вообще вращается прям. И причем люфта никакого здесь нету. В рулевой, я имею в виду. Так что вот такая вот простая, казалось бы, проблема. И в первую очередь не спешите менять на новое что-то. Просто можно достать старое, вымыть, смазать и поставить все это обратно. Всем спасибо за внимание. С вами был Андрей. Как всегда, канал Китавелик. И всем удачи, до новых встреч. Пока.